Команда, всем привет! Сейчас вы смотрите нарезочку с моего стрима, но не забывайте, что я в первую очередь стример, и все самые крутые, самые смешные моменты остаются на прямых трансляциях на Твиче. Поэтому, чтобы ничего не пропускать и все-таки не все попадает на YouTube, переходите на мой Twitch канал по вот этому QR-коду и по ссылочке в описании. Я стримлю почти каждый день, кроме понедельника и пятницы, с 16 часов по московскому времени. Поэтому всем приятного просмотра. Там дубляж? Другое? Переводи. Верите? О мой бог! Так, подожди. Not in the way she walks, the way she talks, or the way she loves me. Just look at me, I'm like a monkey in a coconut tree. You know I'm overjoyed, 'cause boy, oh boy, she's my cat. She acts me when... Я тут. Ладно, я Вызовите. здесь. Тут кто-то есть? Откуда этот звук? Помогите! Он Эй! исходит из коробки. О! Что это, черт возьми? Что это за... Привет! Я Верите! Твой друг-помощник. Так, Спрашивай что угодно. Я знаю все. Хорошо, хорошо, приятель. Я серьезно, поверь мне. Что ж... Ну и сколько будет 2 плюс 2? 4. Отлично. Какая столица Франции? Париж. Погоди, во сколько блоков взрывается крипер? От 3 до 4 блоков. Я думаю, что это довольно странный ответ. Я не буду этого терпеть. так, погнали. Чуть потише сделал. Ладно, давай попробуем то, что нельзя загуглить. В каком биоме я нахожусь? На равнинном биоме. Неплохо. Я думаю, что ты можешь быть полезен, поэтому я возьму тебя с собой. Так, верите. Верите, что это? Торговая марка? У него торговая марка? Ладно. Хорошо, что ж, как дела, ребят? Я думаю, сегодня мы поиграем в Майнкрафт с модами. Скорее всего, вы догадываетесь, что мне его прислал друг из Дискорда. Я буквально не знаю, о чем он. Хотя, я уже знаю, что он о Верите. Надеюсь, вы поняли. Я не совсем понимаю, чем этот мод отличается. Может, Так. потому что здесь есть Верите, и все? Мы просто попробуем. Не знаю. Мы просто... О, голос летел. Надо добыть немного железа, построить дом и смотрительную площадку. Так, допустим. Ладно. Так, тут поскипали, он 20 тут что-то угля. зарубил, Этого должно получил. хватить. Ого, здесь так темно. Вообще Кто темно. выключил свет? Бро, этот факел освещает всего 2 блока. А что так темно у него реально? Что ж, весь первый день я провел в пещерах и Там 2 ничего не части, нашел. окей. Скучно. Что ж, давай поговорим с Верите. Верите, какой звук издает корова? Погоди, ты так умеешь? Какой звук издает крипер? А какой звук... Ладно, это скучно. Что я вообще делаю? Так, стоп. Верите? Где находятся алмазы? Ниже на уровень 58, 73 блока на северо-восток. Ох, Ладно, ты можешь быть полезен, но если это неправда, то я тебя удалю. Я говорю только правду. О, он может говорить даже когда в руке находится. Я так, по секрету скажу, у меня факела заканчиваются, ну ладно. Че? Охуел, что Так, ли, блядь? Я просто во-первых, я не знаю, почему я так застонал.
И давайте забудем об этом. И во-вторых, заинтриговал ты меня, верите? Верите? Где здесь ближайшая деревня? Иди 346 блоков на восток, и ты ее найдешь. Он реально все подсказывает. Погоди, ты полностью прав, верите? Почему он не реагирует? Почему ему так все равно? Я его чуть до смерти не забил, а ему все равно. Он Сигма? Сигма? Почему я это вообще пою в 2026 году? Как будто неплохой обмен. Может, мне начать выращивать картошку? Верите, этот обмен выгоден для Ни меня? в коем случае. Чего? Хотя выглядит довольно неплохо. Это невыгодно. Как скажешь. Здорово? О! За 20 пшениц изумруд. Подожди, ты был прав. Я знал. Ну слушайте, с Верите так-то развиваться вообще прикольно. Он тебе подсказывает, где алмазы, где что можно вообще Ладно, надыбать. я закончил свой дом. Конечно, он выглядит отвратительно, но что есть, то есть. Верите, завтра будет дождь? Да. Че за пи... Верите, я не знаю, где я нахожусь. Обернись. И Я чё? ненавижу тебя, бро. А чё Нет, там? это не так. Верите, у меня нет мозгов, так что я не знаю, что мне приготовить. Вчера ты ел пиццу. Может, что-то полезное? Типа салата. Я вчера и вправду ел пиццу. Спрашивай о чем угодно. Я А, все дом. знаю. Я что-то не заметил. Ладно. Забыли. Там как-то приблизили какой-то белой штуки. Верите, есть ли еще одна деревня поблизости? Я хочу поторговаться. Да, на юге. Но опасайся тех, что на востоке. Почему? Жители исчезли. Они исчезли? Типа зареспавнились? Исчезли. Ладно, сколько у меня изумрудов? 23. Я думаю, мне этого должно хватить, чё он чтобы хочет с купить изумрудами что-нибудь сделать? хорошее. Поторговаться? Но мне нужна еще одна деревня. Погоди, это одна, и рядом с ней есть еще одна деревня. Надеюсь, я найду здесь что-нибудь хорошее, например, книгу зачарования с хорошими чарами. Это было бы неплохо. Яблоки. Реально никого нет в деревне. Где жители? Почему никого нет? Погоди, это та деревня, о которой рассказывал мне, верите? Хм. Тут Чё-то в никого. колокольчик побил, никто не отреагировал даже. Вообще никого нет. Погодите, я хочу спросить у Верите. Верите, что здесь произошло? Что-то ужасное. Как будто был рейд жителей? Нет. Ну что? Кто-то был очень голоден. Кто-то был очень голоден. Кто мог быть? Мне это не нравится. Я пойду домой. Странно, что у него Ладно, освещение только на 2 хорошее блока. настроение. Расскажи мне анекдот. Почему курица перешла дорогу? Потому что они переходят дорогу. Конечно! Походу, анекдоты это не твоя сильная Ну сторона. да. Про банан и сигарету сказанул бы. Вот тогда бы было Я нормально. на вершине горы. Она, походу, плоская. Я вот смотрю и думаю, что я могу здесь построить смотровую площадку. Я здесь вижу почти все. Конечно, туман мешает, но это к лучшему. Ого, он
Спасибо, спасибо, Отлично, я чтобы не закончил заскучал. смотровую площадку. Кстати, красиво получилось. Она выглядит довольно офигенно. Реально прикольно Что было, то было. получилось. Ты живешь один? В реальной чё его это жизни или интересует? в игре? И там, и там. Думаю, что да, и это одиночный мир, но зачем тебе это? Просто интересуюсь. Как-то странно. Какое твое любимое место? О, значит, теперь ты мне задаешь вопросы? Мне просто интересно. А... Может, гора, на которой я построил смотрительную вышку, там, где твое место спавна, оттуда все видно. Звучит неплохо. Подожди, что? Что с ним? Твое лицо изменилось. Нет, Ты раньше улыбался? я все еще улыбаюсь. Эй, верите, мне вот интересно, можешь ли ты создавать звуки, к примеру, не из Майнкрафта? Да. Это неплохо. Так, а ну-ка, какой Включи может? мне какую-нибудь песню. Жутко как-то на самом деле. Вот когда такой колобок Это сначала что-то по игре тебе на самом рассказывает. деле неплохо. Что это? Что-то, что мне нравится. Ну, у тебя есть вкус? Потом спрашивает, один ли ты в жизни и в игре. Что-то там рычит. Я и так погромче сделал уже. Мама. Доброе утро, верите? Есть что-нибудь на сегодня? Что-то произойдет через 3 дня. Чего? Что-то случится через 3 дня. Что случится? Что-то. Что-то плохое? 3 дня. Какой-то отсчет как будто бы. О, я могу это остановить? Мог бы. Так, мне нужно будет построить какую-нибудь защиту для моего дома. 3 дня назад. Так. А, 3 дня осталось. Ну, кстати, да, ров выкопать и туда лаву залить, например. Так, хорошо. Теперь у меня есть дыра, и мне нужно добыть ведра с лавой в деревнях. Во, я про это же. Подожди, как-то... Поехали. А зачем он так делает? Этого должно быть достаточно. Теперь, если кто-то будет следовать за мной, то я просто буду Подождите. открывать люки. А бесконечный источник воды же можно сделать? А можно сделать бесконечный источник лавы? Или нет? Они будут падать. Нет? Я думаю, что мне нужна ладно. железная дверь на наблюдательной вышке. Так намного безопасней. Это что-то вроде аварийного пункта. Убрать это и... Бу! Как-то он прям улыбается, Ты жесть. выглядишь по-другому. Я всегда так выглядел. Я не думаю, что это правда. Я всегда так выглядел. Ты постоянно повторяешься. Ты сломался? Верите? Верите? Какой звук издает дверь? А что он открыл? Ты это сделал? Привет? Ладно, верите. 2 я не дня знаю, осталось. что происходит, но ты в порядке? Что это за фигня? Останови это! Блядь, останови это, верите? О, боже, что это такое было? Хрена себе Ночь. какая-то сигналка. Какого хрена? Но ночь так не звучит. Ты странный. Я не знаю, что происходит с Верите, но это абсолютно ненормально. Так, он Что пока ж, защиту делает. Мне нужно будет построить защиту вокруг дома в виде стены. И Как будто стена не поможет, поговорить если с ним честно. об этом.
Отлично, я закончил стену, но она не для защиты, Чё а он для поиска грязью пути. сделал? Я могу направить в этом направлении, а затем использовать ловушку, чтобы они туда упали. Ладно, я скачал мод на фонарик из-за того, что шейдеры слишком темные, и в них просто ничего не видно. Поэтому я поставлю сюда, и он будет тут, если понадобится. Спасибо за Верите? подписку. Деревни пустые. То голодное существо. Это ты? Ты то существо, которое приближается? Верите? Нет. Нет. У меня аж мурашки Это пошли. ты. Видно? Короче, я весь прям покрылся. Я Со спины, покончу блядь. с тобой. Я точно покончу с тобой. Я с тобой покончу. Так, 1 день остался. А верите, уже и не помогает ни хрена, и ничего не отвечает. Как ловушка выглядит. всё. Хорошо, верите. Я думаю, что ты намного дольше, чем я в этом мире. Я думаю, что ты знал, что случилось с этими деревнями. И поэтому я тебя оставлю здесь. Это не поможет. Я просто уйду на свою вторую базу. Я знаю, где твоя база. Да, конечно знаешь. Ты все знаешь. Скоро все будет кончено, моб. Ты мой. Странно, что он землей застраивает, как будто не самый С меня лучший способ хватит. защититься. Все, с меня хватит. Я знал, что ему не стоит доверять. Окей, судя по словам верите, завтра что-то произойдет. Так, он поставил точку спауна. О, у меня нет камня. Ладно, придется развести костер. Это фонарик у него. Чем-то вайп смахивает на First to Phantom. Там же тоже ты сидишь вот в такой Ночь штуке и что-то наступает снизу слишком происходит. быстро. И тем более это скоро произойдет. Но я должен быть в порядке. Я запер Верите, и я на страже. Окей, у меня есть еда, Так, оружие. броня, блоки. Что алмазов у него Меня не мало достанут. как-то. Столько Меня играет. точно ничего не достанет. Сделать как у алмазный топор, как можно было бы Ладно, по пойду кочерышке спать. накидать. О. Верите Чего? близко. Вы не можете лечь спать. Нет. Нет. Этого не может быть здесь. Его просто не может быть здесь. Что на потолке? О, нет. Ладно, я в порядке. Я в порядке. У меня есть меч, у меня есть факел, у меня полный комплект брони. Все окей. Фонарик как-то работает, если честно. Или он его не включил? Это музыка верите? Бать, я весь в мурашках. Верите? О, мой бог! Еб... Верите? Верите? О, блядь, что за хуй? Застраивай, блядь, беги! Боже! Уходи, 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 уходи! Что я наделал? Что я наделал? Что я наделал? Что я наделал? Окно закрой-то, сейчас с окна будет на тебя смотреть. Дурак!
Сейчас в окне будет, 100%. 100% в окне. Мари, поворачивается и в окне. И конец видео. Набрасывается на него. С окна. Ладно. Я думаю, он ушел. Но я не глупый, чтобы идти и проверять двери. Я останусь на этой кровати столько, сколько потребуется. Специально не То, поворачивается, что сука. музыка закончилась, это не значит то, что оно ушло. Я не настолько глупый. Я же знал, что будет ёбаное говно! Бля, тупая хуета. Я вот знал, что так будет, блядь. Пошла на... Просто. Бля, тупейшая поебень. Ладно, все, погнали вторую часть рассмотреть. Бля, хуй выглядит вообще, не? Вот это верите? Крутой прям хоррор. Ранее верь. Так, сейчас я посмотрю, это какой-то чел, я вообще не знал, что у него есть какой-то канал. 13 лямов и 10 лямов. Молодец. Надо тоже, блядь, может, как он называется, делать. Ранее YouTube видосы по Майнкрафту, блядь, буду самым популярным майнкрафтером. верите. Привет, я верите. Спрашивай о чем угодно. Я знаю все. Доброе утро, верите? Есть что-нибудь на сегодня? Что-то придет через 3 дня. Все уже кончено, моб. Ты мой. Мой! Верите? О мой бог! Я не пойду проверять эту дверь, ясно? Я останусь на этой кровати всё, столько, всё, вот так. требуется. Тихо делаю То, тебя. что Сейчас он остановилась повернется, музыка, это не значит, скример, что оно ушло. и продолжение. Я не тупой. О мой бог! Верите? Не убегай! Блять, аж пол хп проебал. Иди ко Стой! мне! Что я сделал не так, верите? Блять, он сейчас заходи, умрет, заходи, пока заходи, падает заходи. нахуй. Окей, давай. О боже, беги! Бля, ну оно как минимум не наступит туда, кто? я уверен, оно не упадет. Кажется, я... Блядь! Стой! Я ничего не сделал! Пожалуйста! Что за хуйня? Верите, что... Сука, Верите? дверь летит, блядь. Верите, почему у тебя нет лица? Верите, он идет, пожалуйста! Я вернулся! Я вернулся за тобой, ладно? Ребят, завтра Я постараемся мог в этот убежать мод дальше, поиграть. но я не стал! Пожалуйста! Верите? Ты вернулся ради меня? О, нормальный. Да. Да, вернулся, верите. О, боже. Все кончено. Все закончилось. О, тут смотрите, кинематографично как-то даже подсняли. Доброе утро, верите. Есть что-нибудь, что мне стоит знать? Сегодня ясное небо. Если нужен опыт, есть спавнер скелетов к востоку. У тебя мало железа. Я починил твои печки. Надеюсь, поможет. Бля, у него, Оу, видимо, раз там в спасибо, какой-то верите. промежуток времени будет крышу сносить у этого верите, и придется Я как-то с сделаю этим маленькую работать. ферму позади дома, чтобы было больше еды. Мне надо стащить немного семян у жителей. Здорово, бро. Я вернулся. И ничего покупать у вас не буду. Я просто пришел ограбить вас, окей? Да ее! 7 изумрудов за кожаный нагрудник. Ты серьезно? 28? О, ты умираешь. 57! О, это каждый раз, когда я их убиваю? Да, все нормально.
Там вроде тоже должны быть Ебать, там семена. Не ценники ходи у туда. них. Ладно, значит, не пойду. Знаешь, я очень хорошо не теряюсь. Ну серьезно, у меня просто отличное чувство Ты ориентирования. 9 раз спрашивал, где твоя база. Да потому что я тебя проверял. Твоя база находится у тебя за спиной. Я знал. Не знал. Это Бля, должно очень так круто выглядеть. выглядит вообще видос. Что первая часть, что это. Да. О нет, я даже ведро не наполнил. Дождь будет? Мне надо полить посевы. Погоди 5 секунд. Вау. Он и дождь ему может вызывать. Это безумие! Ты постоянно так говоришь. Потому что это всегда безумие! Как ты можешь быть таким спокойным? Эй, выглядит довольно неплохо. Правда, ребят? Ладно, верите, я покажу, что такое настоящая музыка. Воу! Что это было? Я никогда не слышал эту песню. Если что, я имел в виду вот эту. О боже, верите, ты слишком имповый. О, ват, наконец-то. Че за убогий мусорный спам? Прости, земляное искусство, но я строю здесь камин, так что пока. Бу, это должно... А, нет! Нет! Бля, Нет! сейчас сгорит дом-то нахуй. Да бля! Ебать! Ради чего? Как булыжник загорелся? Бро, какого ху... Окей, это заняло время, но мы справились. И верите, что лучше из того, что я построил в этом мире? Камин! Правда? Не Неплохо. база Ты или... построил его потому, что хотел, а не потому, что нужно. Это лучшая часть строительства. Ты философ, бро. Скажи мне какой-нибудь интересный Медь факт. Майнкрафт со временем окисляется. Если ее не покрыть воском, она меняется. Что бы ты ни делал, ты не остановишь это. Это неинтересно. Это даже, наверное, грустно. Правда такова. Ну как скажешь. Эй, есть поблизости еще одна деревня. Я хочу найти книжные полки, и может я... Зачем? Ну, потому что мне нужны зачарования, верите? Я дам тебе Починка. чары. Попроси. Дело вовсе не в зачарованиях, просто я хочу Нет по-настоящему... причин искать других людей. У тебя есть я. Маньяк желтый, сука. Какое зачарование хочешь для меча? Острота 5. 5 и починка. Тебе нужно 10 уровней. Я знаю хорошее место фарма. Ладно. Можно кое-что спросить? Валяй. Ты думаешь обо мне, когда не играешь? Что? Типа, когда я оффлайн? Да. Я думаю, что тебя довольно сложно забыть. Хорошо. Хорошо, говорит. А ты Ему понравился ответ, видимо. думаешь, когда я оффлайн? Я жду. Звучит одиноко. Так и есть. Смотри, я улучшил нашу оборону, теперь стены в 4 блока, так что, возможно, они что-нибудь заблокируют. И там лава. Нет. Верите? Типа случайно, блядь. Чё за... Ты еблан. Нет, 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 погоди. нет, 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 Погоди! нет, нет, Прости! Не делай Я этого! споткнулся! Мы же хорошо проводили время! Я клянусь, я Зачем споткнулся! так поступать? И ты выскользнул из рук! Пожалуйста, верите! Ладно. Кстати, на другой стороне есть дыра в стене. Что там дыра, блядь, зачем? Ладно. Спасибо, верите. Слушай, я понимаю, как это звучит, но ты должен мне поверить. Чувак, успокойся, это просто мод.
просто, блять, мод? Ты меня не слушаешь! В моем мире есть безумный шар, который хочет меня убить! Ладно, что, по-твоему, случилось? Он упал в лаву и вылез обратно. Окей? Он был за мной, просто сидел там, но я видел, как он упал. И ты ничего не монтируешь? Я ничего не монтирую, бро. Я держал это в себе 3 дня. Я не мог сказать ничего вслух, не мог вести себя странно, мне просто пришлось быть нормальным. Но я больше так не могу, мне нужно, чтобы ты пришел и увидел это. Так, сейчас его Кент зайдет на сервак. А ну-ка. Йо, Ебать, у них, конечно, скины странные. у обоих. Твиксел. Иди сюда. Вот это? Это он? Это он. Вообще-то он даже милый. Ты должна быть его друг. Приятно познакомиться. Я верю тебе. Спрашивай что угодно. Я все знаю. Ладно, ну, привет. Верите? Привет! Я много о тебе слышал. Твиксел. Чего именно я вообще должен бояться? Так. Ладно, верите. Сколько будет 847 на 23? 19481. Там Верно. у Дрейка разговор с тобой в Тамадочи, и ты сказал, что ты любишь тему насчет маленького пениса. Что за хуйня? Я не мог этого сказать, это пиздобулия. Хотя я вру, я даже не смог бы такое посчитать. Чувак, он мне нравится. Думаю, ты слишком долго был один. Чего? Он мод. Хорошо сделанный мод. Хорошо Он сделанный ничего мод, никто такого не не спорит. делает. Он ответил на пару вопросов и пошутил. Ты играешь в этом мире уже столько времени. Ты не слушаешь. Я слушаю. Просто думаю, что ты... Бро, ты боишься шара. Этот шар превратился в 3,5-метрового монстра и пытался меня разорвать. Ты проверил, был ли это реально он? Бро, они выглядят абсолютно одинаково. Я буду за ним присматривать, ладно? Но я ничего не сделаю, пока не увижу что-то по-настоящему странное. Ладно, хорошо, бро, как скажешь. Да, неделя, честно, тяжелая, расписание ужасное, но мне нужно продолжать выпускать видео. Не спеши и не забывай отдыхать. Мне очень нравится твоя серия. Я никогда еще так не боялся. Спасибо, эта серия много значит для меня. Ты сказал ему, что я ютубер? Нет. Что я делаю видео? Нет! Откуда он тогда знает? Я пытался сказать тебе это, если что. Все в порядке? Да. Ладно, я начну разбираться. Мы с Твикселом будем строить, так что оставайся здесь, хорошо? Я не хочу, чтобы ты запылился. Окей, в сети вроде есть 4 теории. Лава не работает, мы это знаем. Но некоторые говорят, что... А чё? Просто там так скучно. Ты открыл дверь. Опа! Оставайся там, лады? Так, на Вики ничего нет, но есть старый пост на форуме от кого-то, у кого был такой же мод, и он сказал... Нет. Верите, что я сказал? Оставайся там. Ладно, давай продолжай. Что ты собирался сказать? Я не могу продолжать, сундук только что... Ну, это было неловко. Нам с Твикселом нужно поговорить, хорошо? Так что оставайся здесь, если Бля, что, он это же не не про даст им себя или поговорить, что-то да? другое. Просто это личное. Ладно. Оставайся здесь! У этого кружочка вайб какого-то Кейна из УЦЦ, либо вот этот пузырек, который был рядом, зубастый. Ладно, я кое-что нашел. Есть один пост. От парня, у которого этот мод был 2 года назад. Он сказал, что единственный выход это... О, боже. Он ведь слышит нас оттуда? А, ни хрена Да, фонарик почти светит, ты уверен. посмотри. Ладно, теперь я понимаю, о чем ты. Я его отвлеку, а ты иди к себе домой и ищи пока что-нибудь, хорошо? Понял.
у меня уже закончилась еда. Подожди, Верите, какой лучший способ, чтобы она не заканчивалась? Никогда не уходи далеко от дома. Это не совсем про еду. Это лучше, чем совет про еду. Ты вообще о чем, бро? Подкоптил Я пяточку. так и не научился это делать. Думаю, нормально. Не то чтобы вот так. Не Верите, получилось. что игроки никогда не понимают сами? Что мир всегда живет. Есть ты в нем или нет. Ты ведь про Майнкрафт говоришь, да? Конечно! Ладно, просто уточняю. Void X. У тебя сегодня хорошее настроение? Я просто рад потусоваться. Нам стоит делать это чаще. Да, точняк. Мили X. Почти. Еще 5 минут. Поторопись, бро. Где он? Кто? Твой друг. Он ушел исследовать. Типа Типа не работает. хотел посмотреть мир. Хм. Он заметил. Ты готов? Понял. Возвращаюсь. Не выпускай его из виду. Моб, ладно. Я нашел. Неважно, я расскажу позже. Ты о чем? Просто кое-что, что я нашел, исследуя мир. Крутые биомы, ничего интересного. Хорошо. Я рад, что ты наслаждаешься. Хорошо. У нас же не мир с одним биомом. Этой ночью. Привет, Виксел! А, блядь! Сука, рано или поздно я буду заикой с этими ёбаными видосами из Майнкрафта, блядь. Позже. А? Где? Черт. Верите? Он ушел. Куда ушел? Решил пойти домой. Ну, он бы попрощался? Думаю, он спешил. Нет. Нет. Пожалуйста. Бля. Реально прибил. Нет. Нет. О, нет. Нет. Сейчас фонарик бьет, как далеко. О вы боже, посмотрите. Твиксел. Зачем я тебя пригласил? Не, типку все, капец. Снова мы вдвоем. Разве так не лучше? Зря он лег спать. Сейчас что-то будет. Я пойду на восток искать другие деревни. Восток уже обчищен. Это не стоит того. Я сам решу. Как скажешь. Сам решу. Сам решу. Так, ну тут пусто. Все так же, как и было. Типа ничего такого. Да, отработают, они просто модерируются. Если фигню пишут, просто не пропускают. Так, тут мясо везде. Скота вообще нет.
О, плита. Или что это? Коврик типа. Ловушка. Какая-то или что-то. А, вот где ему Кент оставлял послание. Лава. Не работает. Не работает. Ближний бой не работает. Команды не работают. Файлы не работают. И вопрос. Сейчас верите придет уже, я уверен. Прям тот самый момент, чтобы он закатился, блядь, сюда. Нет времени. Он старше самой игры. Я не знаю, как это работает, но даты не совпадают. Самое раннее упоминание, которое я нашел, относится к тому времени, когда Майнкрафт еще не существовал, и оно соответствует. Он не хочет тебя убивать. Всех, кто был до тебя, он удерживал так долго, как мог, а когда они пытались уйти или сопротивлялись, он останавливал их. Его не остановит оружие, огонь и команды. Ты не можешь уничтожить то, чего нет в файлах. Ты должен заставить его остановиться. Что это? Звук воды был. А, все. Я думал, тут эта серия придет к какому-то логическому завершению, а тут прям на таком моменте остановили. Жесть. А третьей части-то и нет.